Кого врубить умер? Чего нет? На Кубейсе, что ли? В Кубейсе раз, идет? Раз. Если он есть там. Раз-раз, нету. Я говорю, он даже не хороший знакомый. Вот. Вы не обращайте внимания. У нас демократия. Поэтому стрелять будем не в каждого, а тот, кто... Раз-раз. Раз-два. Оно работает. Обалдеть. А все-таки оно работает. Так, а ну иди сюда, ласточка моя. Так. Могу сыграть. Можно сыграть на нервах. Ну, ты, конечно, можешь сыграть, но вы не будете этого слушать. Да. А что, можешь сыграть? Ну что, здорово, что все мы здесь сегодня нажрались. Поехали. И напились. Собственно говоря, мы. А нам не все. А нам не равно. А у нас горы, долины и впадины. У нас... Ссадины на коленках, шишки, елки-палки, чтоб тебя. Наше место, пускай не свято, зато не бывает пусто. Там друзья собираются больше прежнего, найдя его убранным и незанятым. А мы не все, а мы не вся, мы вообще не совсем, но мы чего-нибудь достоим. И вот стоим, задержав дыхание, а вдруг тебе его не хватит завтра. Все скажут «все», мы скажем «нет». По дружбе вашей да будет вам, а нам идти по двое, по трое, по четверо. Всегда. За всем. Для всех. Я потеряла бумажку, с которой я собиралась сейчас читать. Это начало стихотворения, да? Да, поэтому... Готовься, там, подсказывать. Да. На моем астероиде сухо, кажется, лето. Он зовется 1984ТР. Ему снится, что вырос и стал серебристой планетой. Но неправильно форма и мал неказистый размер. Там живут носороги, крылатые, цвета зефира. И питаются вязким нектаром, цветочной пыльцой. Им плевать на любые превратности бренного мира. Им играет живее живых, не поверите, Цой. На моем астероиде царство, а я император. Я вершитель судьбы, покоритель титанов и мух. Я решу за себя и за всех, что грешно, а что свято, беспристрастно наименьшее зло выбирая из двух. Серый канцлер, скажите скорее, где моя королева? Министрель, прекрати же играть, у тебя выходной. Я когда-то, как ты, сочинял ненаглядные припевы, а куплеты не шли, тронный зал зарастал крапивой. На моем астероиде влажность и, кажется, осень. Разлетелся изъеденный плесенью старый престол. Бесконечность летит одинокий. 1, 9, 8. Поживу еще год или два, опускается ствол. Поживи еще. И поживу. Продолжаю с военной тематикой. Переломал перевал позвоночника реки. Веет смертным теплом из пасти ущелья. Здесь другие законы, осколки, куски законов физики, лирики и всепрощения. И раскиданные ошметки, не имена. Птичьим пеплом в небе почти весенним. Ты же знаешь, каково это вспоминать. Стопками пить слова, морщась от омерзения. Так прости сегодня за 200 грамм, за слепые сны, шрам на левом предплечье. Но если ты со мною по вечерам, значит, мы сможем жить долго, пускай не вечно. Снова слепая весна на шее вешает петли, и хотя за окном безветрие, а под небом декабрь, щеки жжет до красна, нас снова куда-то тащит, кого-то нам плохо без, но злая ногая бездна играет с кем-то в рулетку, играет в закрытый ящик.
Я памяти прах разметал, и духи ушедших женщин зияют из мелких трещин. Но снова к тебе с повинной я, видимо, не метал. Это, простите, по памяти еще не знаю. Посвящается, ну, теперь здесь присутствующим специалистам и тем, кто здесь отсутствует, принцесса Иерусалима. Неверная, лунный прогорклый ком, неверная, из рук упавший камень. Здесь жил король, ходивший босиком, и стать ковавший голыми руками. Здесь курит ладан дряхлая война, и ветер за себя дедрахмы платит. Неверная твоя себе верна, и поступи минут на циферблате. Их точка расставания нигде, и дрогнет голос, полоснув по ребрам. Рассвет кровавым был, ненастным день, так пусть хотя бы вечер будет добрым. Моя терра инкогнита. На земле ли, в раю и в аду? Если небо на части расколото, я у смерти тебя украду. Будь со мною в болезни и в здравии, аквавита горячих песков. Если встать на колени заставили, я порву груз железных оков. Семпер Тиро, тебя изучавший в теплом сумраке библиотек, я устал от плена бесстрашия, будь со мной, мой почти человек. Ты уйдешь, и минутой молчания я наполню дворца темноту. Патер Ностер, прочти на прощание, он простит, проводя в пустоту. И стоя на пороге погибели, я во имя спасения молю, ты из тысячи зол меня выбери. Я люблю тебя, слышишь? Люблю. Человек, которому снится боль. На плече твоем сотни шрамов, демон-хранитель высечен, а в глазах твоих, словно в каплях слез, солнце танцует. Человек, которого забыла даль, потеряла глубь, только ярь сизым огнем по коже стелится. Сквозь лицо твое проходит свет, тьмой закаленный. Человек, которого любит сталь, в чьих руках поет своенравный воздух, становясь дыханием, на кончиках пальцев держится жизнь от воли к свободе. Человек человеку ворон, черной крови чужая птица, навсегда безнадежно черен, не раскается, не влюбится. Человек человеку кошка, нежной лапкой тихонько трогать. Отвернись, подожди немножко, и вонзит тебе в сердце коготь. Человек человеку совесть, не заметив свою колоду, он на щепках напишет повесть, под гранитом заточит воду. В мире много различных тварей, только я до скончания века среди треска чужих аварий быть хочу с тобой человеком. Приручаются волки, медведи, собаки. Не приручается лис. Она — переход от защиты к атаке, когда под когтями карниз. Клеятся парни, подметки и судьбы. Это и, видать, не судьба. Кошка скачет по звездам и трубам. Облако, звезды, труба. Мечется кот, суетится хозяин. Курит внизу МЧС. Ей бы на небо, да снова не взяли. Нету для кошек небес. Алиса, слышишь, выйди из зазеркалья. Таким, как мы, в безвремени нету места. Там те, кто пьян, да и морды у них шакальи. Беги, вот-вот стекло протухшее треснет. Алиса, стерва, выйди из-за кулисья. Тебе на сцене нечего делать, детка. Там все тщеславные морды, там, видишь, лисьи, а может... Нет, таланты бывают редко. Алиса, дура, место твое на кухне.
Но девочка делает шаг и кричит: «Что толку?» Еще секунда, он стеклянный рухнет, и на пол летят прозрачных окол осколки. Вероника решает увидеть. Окно сквозь решетку становится матовым, взрезанным жилами капель дождя. Вероника решает свою теорему, Ферма не годится в подметке. Ее логика глупо хромает, в кузнице нету гвоздя. Вероника решает, что все мужики бездушные сволочи. Телефон ей молча кивает пустым смс. Ее пальцы сжимаются, взгляд постепенно становится волчьим, она ребро Адама, в которое вселяется бес. Вероника читает Пратчета, самую скучную книжку. Прозаично пьет кефир, курит пепел, стрясая в тетрадь. В животе поселились бабочки, под вздошье, под мышки, не было, нефиг было вчера столько суши на презентации жрать. Вероника решает пасьянс, простой, на две масти. Только пики и червы ложатся в колоду, как камни на грудь. Вероника, глотая слезы, выводит: «Будет ты счастлив!» А выходит опять: «Переспите со мной кто-нибудь!» Они говорят: «Не текст, макулатура! Тут свежести нет, и где ты это видел?» «Я 7 месяцев, ты ведь не гуру литературы!» Но не спеши таить скупую обиду. Да, нас такая огромная, то его куча. Каждый сам себе, и Мухаммед, и Будда. Кто умеет творить, тот творит и попутно учит. Кто не умеет учить, тот со вкусом судит. Наше дело — оттачивать лезвие строчек до блеска, чтобы они, скользя, пролезали до сути. Не ради похвал и не ради откликов местных, только чтобы важное что-то сказать кому-то. Время решит, ибо время не только лечит. Мякоть сгниет, останутся белые кости. Можно я нежно тебя обниму за плечи и скажу: пожалуйста, только пиши. Так просто. В разоренном улье поселились осы. Высоки ли стулья, тяжелы ли косы? Уступайте место слепленным дурам. Сердце бьется престо мимо партитуры. Что за мать без сына? Что за мать без дочки? От тебя вакцина, для нее цветочки. Вряд ли что случится за 20 минут. Я еще не птица, я могу остаться. Если это честно, то когда же праздник? Сердце бьется престо в ожидании казни. Дуло револьвера, ни орел, ни решка. Я уже не Вера, но еще Надежда. Моя муза — злодейка редкая, сумасбродная стерва рыжая. Крыша едет с такой соседкою, и порой ее ненавижу я. И приходит всегда незваная, представляет стальное лезвие. Никогда творить не устану я, ведь убьет, озорница трезвая. Там была резвая, простите. Я трезвую еще никто не видел. Да ладно, было пару раз. Я сражен колдовской силой, отдаюсь. Да какая разница? Все равно люблю ее, милую, неприкаянную проказницу. Миледи, платье из кокаина. Миледи, корсет из кошачьего уса. Его слова на корм камину, субботний блюз, вышивая блюзом. Миледи только что из Парижа, сегодня в моде меха и стразы. Миледи, не притворяйтесь рыжей, вы чернокосы и черноглазы. Концерт окончен, аплодисменты, добро пожаловать к эшафоту. И он не спросит сегодня, с кем ты, одна, без горечи и заботы. Thank you.
Она прячет в корсаже нож, нежно-нежно, им не втерпешь, она цветок не сорвешь, хошь не хошь. У нее на запястьях беж, нераскрытых объятий брешь, просверлила сырую плешь, режь не режь. У нее на ресницах тушь, как зола в пепелище душ под завалом истлевших туш, рушь не рушь. И любой осмелевший паж жадно жаждет ее корсаж взять на приступ, на абордаж, баш на баш. А она, словно ранний стриж, взрежет тенью ночную тишь, зная, что спит весь город, лишь ты не спишь. Ее любимый цвет — розовый с холодком. Ее любимый размер, когда никому не больно. Розы душит сирень, в спальне ее тайком снятся ей по ночам дети сожженного Кёльна. Тайны в ее руках тают, как горсть песка. Плюшевый снег идет где-то за занавеской. Стоит ли океан, чтобы его искал тот, кто приснился ей, близкий, но неизвестный? Волны шуршат у ног ворохом юных змей. Тонкие пальцы дня память листают бегло, что не луна, сирень, пахнет еще сильней, и опустевший Кёльн светит кострами блекло. Ее любимый вкус — горечь на молоке, ее любимый рост — в самый раз для пощечин, чтобы не снилось ей в плюшевом уголке, скальпель ее любви будет бесстрастно точен. Есть. Она должна быть не молода, со следами былой красоты, со страниц всевозможных толстых, уходя под небесную даль. Он должен быть граф, можно не либерал, он так долго ее искал, серокрылый седой сераф. У нее должен быть друг, белокурый стройный герой, обязательно холостой и приличный дамский недуг. У него должен быть враг, обольстительный рыжий лис, что взирает из-за кулис на победы падений зигзаг. Обязательно будет бал. А потом, конечно, дуэль. И кому из травы постели, а кому счастливый финал. Только что наша жизнь — игра, и все мастера злы. У костра от вчерашней золы курит прима седой граф. Самообман и взаимообман. Он смотрит на нее под углом 40 градусов и 3 стаканов. Ей все равно, у нее коммунизм. Все равны, а завтра работа. Самоконтроль и взаимоконтроль. Он выворачивает ей запястье. Она держит себя в руках, она не отпустит. Он ее на гваль. Он ушел. Она душит себя в объятиях. Самогон. Приглушенный свет, она смотрит на себя в окно, паутины подводит брови, она не здесь, она далеко, самолет разгоняется в венах, грудь навалит, полет нормальный. И хоть он не Онегин, не Эдгар, который по, преисполнен русской хандры инженер Григорий. У Григория даже не то, что большое горе, просто зоной стало родное его депо. Он идет вдоль трамвая в старый закутан плащ. И купил бы уж новый, но деньги ушли на книги. Наркомания саспенса, алкоголизм интриги. За такое ты просто все на свете отдашь. Он устал от ее знакомых Саш и Сереж. Говорить ни о чем, о погоде и небе в лужах. И супруга с годами вроде не стала хуже. Но и лучше не стало, точит все тот же нож. А ему повторяют те, что хотят добра. Здесь навалом женщин, Мухинск, огромный город. Он кивает, конечно, с тем невозможно спорить. Но Джульетты здесь нет, и вообще здесь нет ничего. Ничего крадется за ним сквозь дождливый плен. Ничего ему смотрит в глаза из зрачков прохожих.
Словно что-то внутри на коленях стоит. Похоже, это нечто в нем никогда не встанет с колен. Он изменил себе безнадегой. Имя ему сотни, фамилия тысяч. Он спал и видел, что просто видеть не то, чего хочется, а то, что будет хотеться спустя рукава и годы. Да только спать не давала совесть. И кто, я спрашивал, если б умела в глаза взглянуть, облизать ладони, а не только грызть. Ночь за ночью он метался в панике за колодой. Он хлестал эспрессо ради гущи. Он листал страницы ради смысла. Он себе изменил. Потом с водкой. И с женщиной ушла с заначкой, а себя беспутной царица закрыла совесть, покончила совесть. Давным-давно в том нету секретов, что разные бесы живут на свете. В общем-то, их не стоит бояться, не так уж черны бесовские танцы. Бесплатный окажет услугу, беспечный будет вам другом. Легко подключается без проводов. Понятно все бесу, который без слов, без сахара будет следить за фигурой. А без полезный поможет с халтурой. Безграничный расставит метки, а без укоризненный служит в разведке. Правитель Дарксайда от беспечения. Всегда сомневается без сомнения. Амнистию выпишет беспощадный. Бесценный оставит подарок прощальный. Безобидный творит бесчинство. А бесцеремонный так просто свинство. В любви признается бессердечный. Но самый страшный – бесчеловечный. Ну и походи начнешь напрямую. Ах, как прекрасен Моцарт налегке. Воскресный вечер, летняя эстрада. Стою, как Ленин на броневике, толкаю массы музыку, так надо. Они безмерно серые и тупы, и сколько сил уходит и терпения, чтоб каждого исторгнуть из толпы и напихать в утробу вдохновенье. Они ко мне восходят на костер, укрытый зыбкой занавесью звука. Пожалуй, я не просто дирижер, я сука. Да. Где второй? На Бурдашах. Да. Ни для кого давно не секрет, общеизвестный факт. Если художник пишет портрет, это культурный акт. За поручень слесарь Иван Петров держится кое-как. Но если художник едет в метро, это культурный акт. В офисе всех накрывает облом, часики скуки в такт. Но если художник сидит за столом, это культурный акт. Странник, духовной пищи ищи, борщи твой кишечный тракт. Но если художник хлебает щи, это культурный акт. Женщину, может быть, и не одну, плевав на инсульт и инфаркт. Если художник любит жену, это культурный акт. Всем буржуа из унылых квартир он объявляет антракт. Если художник ушел в сортир, это культурный